Но вот существовал такой помещик Щичиков, который решил обогатить свое состояние. И он начал собирать несуществующих душ, точнее бумаги о них, они уже умерли. То есть заложить эти бумажки в ломбард и за счет этого скосить себе денег, так сказать. Ну вот у него не совсем получилось. Роман, сами знаете, не закончен до конца, потому что Гобель половину своих частей сжег по одной версии, по второй версии она осталась у кого-то там. Ну, вообще, роман очень такой гротескный, я бы сказал, потому что там есть смесь и юмора, и тоже такой философский параллельно. Ну, то есть, какой, какой вывод сделал? Ну, что не в деньгах, счастье. Still one place to go. Let me sleep all night in your soul kitchen. Well, am I in your gentle snow? Tell me what right anyone Standing in a mirror, rolling up in a yes, sweet, great minaret. Speaking secret alphabet, I'll light like another cigarette. Learn to forget. Learn to forget. Learn to forget.